Ребят, минуту молчания, пожалуйста, помолимся за смерть тех погибших. Если верить данным, которые предоставляют нам наши активисты, а также исторические данные, около 46% крымскотарского народа погибло в течение этой депортации. Давайте же почти памяти минуты молчания. Ну, пускай, боюсь, поведение. давайте гимн Украины споем. А, и так. Так. мы сегодня здесь собираемся в 7 часов вечера. Так. Да, вот для того, чтобы зажечь свечи в виде символа Бога. на Гимн Украины. Запанули мы, братья, у... We Whoa!